Я спасала очень многие работы. У меня немножко другая, у меня вообще специфическая коллекция. У меня коллекция, которая идет от внутреннего восприятия. Азарт – это вообще во всем здоровые чувства. Потому что если вы возьмете, например, справочник Союза художников СССР, это сотни тысяч художников, талантливых и, извините, не всегда известных в настоящее время. Ну, люди как-то вот своим интересом все это дело подпитывали. Сейчас вот эта молодежь, она немножечко варится сама в себе, да. То есть, ну, понятно, что они друг друга поддерживают как-то, но они не могут друг друга поддержать на том уровне, на каком это было раньше. Вот стоит ли все-таки это делать или нужно подождать, во что это выльется? Река должна течь вперед, иначе это все станет и превратится в болото. Если ты хочешь коллекционировать, нельзя это ставить на материальную основу. Здравствуйте. Сегодня мы опять в галерее «Артефакт», и сегодня у нас несколько необычное интервью. То есть, если раньше мы говорили в основном с галеристами и с художниками, то сегодня мы говорим с человеком, для которого, собственно, все эти люди работают. Сегодня мы говорим с коллекционером Еленой Зениной в ее совершенно потрясающей галерее. И, собственно, мой первый вопрос к Елене. У вас абсолютно какая-то необычная коллекция. То есть в ней соединено все, там от античной живописи до современных кукол. Как вообще родилась идея этой галереи? Я спасала очень многие работы. Как спасала? Потому что тот период сложный, когда началась перестройка, все то, что касалось советского, это отторгалось. И очень многие, даже я видела, как брали вот эти вот совершенно шикарные скульптуры бронзовые. Причем начнем так, что если мы возьмем, например, Лансере, ну, наш, российский, да. Вот, то эти скульптуры, в общем-то, они отливались, они хранились и так далее. А то, что касается советской бронзы, скульптуры, то это был стратегический материал бронзы, который очень сложно со всякими подписями выдавали там скульптору. И поэтому в основном тиража не было советской бронзы. То есть давали непосредственно, это шло, например, для какой-то выставки. Много надо было подписей собрать для того, чтобы получить вот этот материал. И поэтому очень многие художники скульпторы отливалось какое-то количество, что-то выставлялось, что-то дарило, были подарки какие-то. Вот. И многие даже переливались, я вам скажу, потому что надо было новую какую-то скульптуру, еще что-то такое. А когда началась вот перестройка, к сожалению, вот этот материал, который для меня был очень интересен и ценен, к сожалению, вот тогда началось вот это вот уничтожение его. Причем я до смешного все время рассказываю, что вы даже не поверите. Брали, например, шикарную скульптуру, очень много в арт-кабинетах это все было, и начинали отливать из них подсвечники. Подсвечники, вот бронзовка, совершенно дикие подсвечники, которые вообще никому, в принципе, и не нужны. Ну и вот как-то пыталась, я там договаривалась, что-то покупала в основном, что-то там меняла в те времена на определенный там вид спирта. И не спирта, водки. Глядя вот на вот это все разнообразие, вот как вы сами для себя определяете, вот что является произведением искусства, которое достойно коллекционирования, а что нет? Вот есть какие-то критерии или это как-то сложно уловимо? Ну, что значит критерий? Во-первых, должно быть качество. Качество вещи. То есть скульптура или картина, или что-то такое раз. Во-вторых, понимаете, в чем дело? Это не то, что вот как цель, я коллекционирую. Понимаете, что значит коллекционирование? Вот, например, выстраивается ряд какого-то определенного направления, да, независимо от того, какого-то художника, возьмем художника. Какие-то у художника удачные вещи, какие-то неудачные. Если ты коллекционер, ты должен, это мое понятие, я, может быть, не права, то, что выстраивается определенный ряд вот его работ. То есть получается, как вот он писал так и так далее. Понимаете, да, о чем я говорю? Да. Вот. У меня немножко другая, у меня вообще специфическая коллекция. У меня коллекция, которая, ну, даже не коллекция, это собирательство, назовем так. Это собирательство, которое идет от внутреннего восприятия моего жизни. То есть я никогда не буду собирать, приобретать, ну, продавать, даже когда вот была галерея, мы там занимались этим, продавать вещи, которые мне внутренне непонятны и неприятны. То есть вот это вот внутреннее, вот это содержание мое, оно позиционируется вот именно на те вещи, с которыми я живу, с которыми я общаюсь. То есть если вы посмотрите, у меня все вещи какое-то излучают добро и какое-то, вы знаете, именно то, что я без ложной скромности скажу, когда даже люди приходят, говорят, ой, как у вас тут хорошо, даже уходить не хочется, понимаете? Ну, я не знаю, правильно это или неправильно, но это моя суть такая.
Ну, мне, по крайней мере, это близко. Близко, конечно. Ну, может быть, давайте так вот, если копнуть глубже, такой, собственно, в прошлом году случился такой, значит, юбилей, скажем так, да, что 100 лет назад вышла книжка очень интересная, называлась она «Закат Европы» Освальда Шпенглера. И идея книжки, в общем, достаточно интересная, на мой взгляд, правильная, да, что, ну, собственно, любая, так сказать, формация какая человеческая, она проходит два этапа, да, то есть этап культуры, этап цивилизации. Вот этап культуры – это некоторый подъем, да, когда вот, рождаются какие-то чувства на основании каких-то общих воззрения, на основании религии, которые формируются созданием, в хорошем смысле этого слова, каких-то мифов, да, которые объединяют нацию, которые, значит, заставляют ее расти, как-то развиваться. И потом в какой-то момент, значит, вот это слово «духовность» меняется на слово «комфорт». И наступает эпоха цивилизации, когда, собственно, все это прекращается. И люди начинают просто, ну, радоваться жизни, да, собственно, поглощать те блага, которые они наработали в период культуры. Это может продолжаться очень долго. То есть, как он говорит, это вот сухое дерево с сухими ветками, да, может стоять очень долго и не умирать, в общем, ну, оставаться на месте. Но она уже ничего не приносит. Ни в духовность, ни в человеческую природу, ничего. Вот то искусство, которое вы собираете, да, и то искусство, вот, которое вы считаете, значит, привносит какую-то духовность, оно спасет вот этот наш современный или будущий мир? Или нам нужно придумать что-то еще? Знаете, почему я люблю живопись 50-х годов? Почему она мне, именно вот этот период мне нравится? Потому что закончилась война, мир, какое-то движение вперед, люди-победители. И вот это вот, они очень характерны, эти картины, именно 50-х годов. Вот то, что вы сказали, это получается так, вот одухотворенность, добро и так далее. И вот моя цель, может быть, это слишком громко сказано, это от души, проводя вот такие выставки, я считаю, что молодое поколение, ну и люди, которые, они должны знать эту историю, и они должны понимать, что действительно был подъем, и надеюсь, что он будет и теперь. Надеюсь. Такой, может, неожиданный вопрос, что очень многие коллекционеры говорят об охотничьем азарте, когда они ищут какую-то очередную картину, вообще какое-то произведение искусства. Вам такое чувство знакомо? Вообще это здоровое чувство? Нет, азарт – это вообще во всем здоровое чувство, азарт. Азарт и в жизни, и в работе, и в коллекционировании тоже, конечно. Понимаете, ну, можно назвать это азарт, а можно это назвать такой драйв, назовем по-современному. Сейчас же очень много современных таких слов. Ну да, то есть вот когда начинаю готовить выставку какую-то, вот у меня как раз вот такой азарт начинается. Я вот проводила очень много выставок. Вот я хочу просто вперед, помимо коллекционирования, я тоже считаю, что это какое-то коллекционирование в плане того, что мне было интересно. Например, мне было интересно открывать художников. Художников, которых, ну, малоизвестных, но очень мастеровитых. Потому что если вы возьмете, например, справочник Союза художников СССР 70-х, 80-х годов, там вот такой толстый вот эти вот 4-томник или 5-томник, это сотни тысяч художников, талантливых и, извините, не всегда известных в настоящее время. И вот когда я нашла, мне удалось сделать вот эту выставку, мне очень с большим удовольствием, «Золотая палитра России», я работала, мне нравилось. Вот потом у меня был такой, и есть, Порфирий Лебедев художник, вот Николай Горлов. То есть, знаете, мне нравилось всегда делать эти проекты. То есть проекты, масштабные проекты. Вот. Но вот после того, как мы говорили, после того, как получилось так, что мы пришли сюда в «Артефакт», вот, очень нормально, все тут хорошо. Вот. Я тоже здесь несколько выставок сделала. Сделала выставки я в Владимирскую школу. Выставка довольно-таки интересная была. Сделала я выставку «Моя Москва», посвященная. Причем было две у меня выставки. Одна Москва была с Николаем Горловым, это выставка его, вот. Ну, художник, это московский художник. Почему «Моя Москва»? Потому что он тоже очень мощный, сильный художник, к сожалению, сейчас ныне не живущий. И он всегда говорил, я
болею Москвой. Он писал Москву и писал Гурзуф в основном, потому что там были наши мастерские. Вот. И у него была здесь выставка такая интересная. Потом была выставка, когда тут мне предложили выставку Министерства обороны в штабе дальней авиации сделать выставку. Как раз посвященную, там была выставка, к их дню рождения я им сделала выставку в штабе. Выставка называлась уже «Наша Москва», потому что там были разные художники, разные, там целая была, большая выставка была. Потом вот последним, еще я не буду перечислять, это выставки можно без конца, потому что у меня было сделано где-то в районе 45-50 выставок, таких масштабных. Вот. А самое главное, что последняя была здесь выставка очень интересная, посвященная 180-летию издание, последняя редакция «Ревизора Гоголя». Здесь была выставка интересная. Вот. Причем выставка была, такая художница есть, Ирина Штейнберг, она в Грибоедовском театре в Тбилиси. Вот. И там было 1938 года и 1951 года были вот эти вот ее рисунки театральные. Вот. Проведена была очень большая работа, потому что я смотрела, не ставил этого «Ревизор» только ленивый. Даже я узнала, что чехи фильм сняли «Ревизор» раз. Американцы сняли в 30-х годах «Ревизор» 2. Но они были немножко не такие. Вот они были, они не поняли юмора, не поняли сути. У нас постоянно современно. Это была проведена очень большая работа. Там были, сделаны, подборка афиш, подборка этих артистов, которых, кстати, здесь вот была эта выставка, довольно-таки интересная. Сейчас вот я собираюсь сделать выставку, мы надеемся, что это получится. В том году не получилось, я хочу сделать большую масштабную выставку, посвященную столетию образования СССР. На следующий год будет 101, вот сейчас 101 будет. Вот. Что я хотела показать? Я хотела показать, даже было название «Человек 20 века», наш современник, который был. Причем показать не просто обычно политизированно. Сейчас почему очень важно, я считаю, это? Потому что, к сожалению, подрастающее поколение не понимает того, что мы с вами жили, учились, гордились. Все было, понимаете? Да, мы, может быть, не так жили, может быть, мы не ездили в Германию, во Францию, но мы жили, и мы воспитывались в духе гордости за свою страну. И мне бы очень хотелось показать, потому что у меня есть такой план, показать именно людей того времени, в их работе, в отдыхе. То есть, чтобы она была именно такая жизнерадостная, светлая выставка. Почему у меня так, если получится, там с фарфором будет связано. Такой у меня план есть, думаю. Я смотрю на то, что было раньше, да, предположим, там история Третьякова, допустим. Третьяков – это один из случаев такой, самый, возможно, яркий, да. Но была какая-то поддержка общества, не только коллекционеров, но понимающих, знающих людей, да. Люди как-то своим интересом все это дело подпитывали. Сейчас эта молодежь, она немножечко варится сама в себе, да. То есть, понятно, что они друг друга поддерживают как-то, но они не могут друг друга поддержать на том уровне, на каком это было раньше. Стоит ли все-таки это делать или нужно подождать, во что это выльется? Если вы будете ждать, все станет и превратится в болото. Вы знаете, потому что река должна течь вперед, иначе это будет, сами знаете, болото. Вот. Что я могу сказать? Я могу сказать, что, естественно, конечно, опять-таки, возвращаясь к Дому художника, то, что мы с вами говорили, это была площадка, осуждать ее, не осуждать, были выставки. Это была единственная площадка, в которой можно было молодежи выставляться в полном объеме и действительно показывать себя. Не только галереям, которые работали там, но и сколько художников. Да, там, может быть, был не очень высокий уровень в связи с тем, что, понимаете, это был тот уровень художников, который на тот момент был. Правильно, согласитесь? Я имею в виду, выставлялись там. Но были очень талантливые художники. И очень обидно, что... если мы сейчас возьмем, посмотрим, вы мне назовите хотя бы одну площадку по-настоящему для выставки, которая существует в Москве. Нет, я с вами совершенно согласен. Нет, то есть, понимаете, эти нет. Все ребята, они перекочевали в какие-то кафе, в каких-то... Нет, потому что... Как нынче говорят, тусят, да, и все к этому сводится. Я хотела масштабную выставку сделать, а сделать негде. То есть, я еще раз скажу. Дело в том, что, вы сами, наверное, понимаете, выставку сделать, понятие, это очень сложно. В том плане, что ты должен понимать, чтобы у тебя сочетались картины, пластика, чтобы у тебя все было в едином пространстве целое. А им даже учиться негде. В кафе, что он повесил в кафе там? Повесил еще там где-то.
Вот, поджалко, конечно, очень. Ну, будем надеяться, что, может, какой-то еще выставочный зал все-таки будет у нас. Надеемся. Я, кстати, когда вот была такая проблема, я очень просила, чтобы нам помогли сделать выставочный зал такой, типа Дома художника. Но не получилось. Я там нашла место, но не получилось. Возможно, вот как-то повторить вот эту идею с Домом художника. Да? У меня не те возможности. Как нынче сейчас это говорят, у меня не те возможности. Если бы я была бы там, предположим, наверное, бы я пробила. Последний вопрос, на который, в общем, в значительной степени вы уже ответили. Ну, так вот я встречаю многих людей, которые, ну, вот ходят в том числе по галерее артефакты и говорят, что вот мы хотим стать коллекционерами, у нас что-то дома есть, мы что-то там покупаем, что-то собираем. А кто это так хочет у нас стать коллекционером? Ну, господи. Я имею в виду мои товарищи или кто? Нет, совершенно, посетители, понятно, там кто-то, да. Ну, понятно, что коллекция – это не количественный показатель. Вот с чего им стоит начать? Что им нужно знать, прежде чем начать серьезно коллекционировать? Захотеть надо это делать, раз. Потом, если все коллекционеры считают, что они могут купить только одни шедевры, и то, что ошибок не будет, у каждого бывают ошибки. У меня тоже было много ошибок, когда я это... Потом, смотря что... Понимаете, даже вот мы так столкнулись, у нас как раз была, вот там девушка занималась, это, как он называется, Союз коллекционеров такой есть. Ну, был, сейчас не знаю, есть он. Ведь, извините, спичечные крафтки тоже коллекции могут быть. Все что угодно может быть коллекция. Поэтому, тут смотря, какие у тебя масштабы, какие у тебя интересы. А потом как-то я хочу стать коллекционером. Что значит я хочу? Ты не хочешь, ты должен, если тебе есть такое желание. Я хочу, может быть министром культуры. Но это не значит, что я стану министром культуры. Правильно же? Если есть у тебя желание, значит, ты будешь. Если нет желания... И потом еще раз вот я хочу повториться. Если ты хочешь коллекционировать, нельзя это ставить на материальную основу и считать, что у тебя, предположим, вот как сказать, что это принесет дивиденды когда-нибудь. Понимаете? Ну, многие так считают. А это не коллекционер. Ты можешь сегодня купить за рубль, а завтра у тебя будет 100 тысяч стоит. А можешь купить за 100 тысяч, а завтра это будет стоить буханку хлеба. Понимаете? Потому что вот некоторые осуждают, вот в Питере, когда вот там, люди продавали за гроши и так далее. Есть такие там разговоры, все. Но гроши эти спасали жизнь человеку. То есть вот эта картина стоила тогда буханку хлеба, и человек жил. Или там сколько-то картошки, и человек сохранил свою жизнь. Поэтому, когда начинают, вот некоторые говорят, а вот я купил у вас там вещь, а сколько она будет стоить через сколько-то? Я говорю, я не знаю. Она, может быть, в миллион раз возрастет, а может быть, она будет стоить, я вам говорю, буханку хлеба. Поэтому это уже не коллекционирование, это уже вложение денег. Вложите там в золото деньги или еще во что-то, в землю. Купите там себе еще там чего-то, хотя тоже ты не застрахован. Сегодня ты, например, у тебя дом стоит, а завтра ни за копейки не продашь его. Поэтому я не знаю, это сложное чувство, что значит, я хочу стать коллекционером. Найдите себе куратора, которому ты доверяешь, который будет тебе подсказывать. А не то, что, знаете, вот я коллекционер, я бегаю там по всем галереям, никого не слушаю, там купил, тут купил, тут купил. Я коллекционер, а потом оказывается, тут не так, тут не так, тут не так. Ну, может, это просто одна из таких стадий начальных. А потом человек я начинает, не знаю, как это. может быть, не формулировать миссию, но, по крайней мере, понимать, зачем он это делает. Вот раньше как было? В 90-е годы были люди, которые... Я собирала коллекцию. Людям, естественно, конечно, они без моего, так сказать, совета не покупали ничего. Я отвечала за это. Я отвечала, что вещь стопроцентная, потому что я смотрела, изучала дополнительно этот. А когда ходят по всем галереям и никого не слушают, это уже не знаю. Хотя все равно это может быть оправдано, потому что порыв человека. Я хочу, мне так хочется, понимаете. Вот я, так сказать, снимаю свой стресс, снимаю какое-то недовольство жизни, получаю какое-то эмоциональное удовольствие. Понимаете, это очень сложный вопрос. Это вопрос уже не мой, а психолога. Потом как коллекция начинается очень по-разному. То есть вы, наверное, знаете эту печальную историю коммерсанта Гацковского, который, известная история, значит, он заключил какую-то зерновую сделку, значит, с российской армией. Вот. Там его что-то, значит, каким-то образом подвели голландские банкиры, и, в общем, сделка сорвалась.
И он задолжал российскому правительству, в общем, большие деньги. И потом предложил расплатиться своей коллекцией картин. Там у него было 317 полотен. В основном голландцы, значит, какое-то раннее возрождение, и передал все это. Тогда, значит, вот была царицей Екатерина II. Он все это передал ей, она все это приняла. Значит, распорядилась поместить там в один из флигелей Зимнего дворца, но сказал, давайте назовем это Эрмитаж. С тех пор все и началось. Она И вообще потом коллекционировала. Да, потом, собственно, с этой коллекции все и пошло. Она потом, была потом коллекция Бройля большая, да, потом многие другие. Все это превратилось в это. Но она одержимая была, она же покупала, она действительно коллекционировала. Да, потом это стало у нее просто вот... Это опять-таки все частное. Это частная коллекция, то создавалось частное, согласиться. На частной основе. Поэтому вопрос сложный. Кто чего преследует, кто преследует действительно создать для себя что-то такое приятное, сферу обитания. Кто-то хочет, чтобы эмоциональные какие-то моменты. Вот он. Есть какие-то люди просто вот одержимые, не знаю, хорошим или плохим. Вы не были случайно вот в Ваймере в доме Гёте? Да. Вот, видели, там весь дом уставлен такими, значит, вот шкафами с выдвижными ящиками, где сплошные коллекции. Вот там ракушка маленькая, побольше. Опять же, это человек реализует свои на тот момент потребности, чисто эмоциональные, психологические и так далее, поэтому... Я думаю, что вообще мы обсудили все, что могли обсудить. Перерыва, кстати. Спасибо вам большое за это интервью. Мы желаем вам больших успехов и в коллекционировании, и в выставках. Очень надеемся увидеть ваши работы, может быть, так сказать, не только в рамках этого интервью. Спасибо вам большое, здоровья и удачи во всем. Спасибо вам за то, что вы уделили время мне. Спасибо за то, что вы, в общем, задавали интересные вопросы и помогли мне раскрыть коллекционирование, что это значит. Еще раз желаю вам здоровья, еще раз здоровья и мирного неба всем нам. Потому что это очень важно для нас, для всех. Это действительно сейчас самое главное – здоровье и мир.